Но давайте четко понимать, что Россия, она существует, пока существует русский народ. Немного много и ни мало. Вот что угодно можете мне рассказывать, но без любого, без чего угодно Россию можно представить, но только не без русских. Но целостность такой империи и конструкции, как Россия, надо понимать, как строилась. Она строилась русскими, когда русское царство шло, присоединяло к себе, ассимилировало, покоряло, там, что угодно можете здесь рассказывать, но тем не менее русские вбирали в себя, другие народы, какие-то добровольно присоединялись, и благодаря этому, может, и сохранились и выжили, но тем не менее это была экспансия русских, которые шли. Не вот это вот многонациональный народ там собрался, никто никуда не собирался, никаких равноправных договоров ни с кем не подписывали. Никто там никакое, там, знаешь, как там собрались какие-то эти самые, сделали какую-то там коалицию, федерацию. Не было такого никогда. Все строилось абсолютно на том, что русские от Камчатки до Калининграда шли и все это присоединяли. И на этом стержне все и крепилось. И залог того, что русских в большинстве абсолютных субъектов Российской Федерации было большинство физических, на этом и крепилась вся, собственно, Россия как только русские перестанут быть вот этим скрепляющим цементом, так все это рухнет, как карточный домик. Ничего никого не объединяет. Никакие завезенные мигранты, никакие ваши скрепы, никакой ваш этот патриотизм, никакие ваши вот эти пафосные речи, все это можно спустить будет. У них есть свои национальные образования, у них там есть свои кусочки родины, и вот этот патриотизм у них будет там. А здесь, даже если вы им 10 паспортов вручите и объявите русскими 50 раз, ничего от этого у них не поменяется. Поменяется у нас. Потому что в этой общности мы поймем, что мы с вами жить не хотим. И вот эти все рассказы про злой загнивающий Запад, про все вот это НАТО, которое хочет захватить наши ресурсы и все вот это прочее, да, то, что вот для нищих и обездоленных здесь хорошо подходит, вот люди, которые они нищие и, и не обездоленные, да, которые что-то умеют, соберут свои вещи и поедут на да, этот самый загнивающий Запад, на который массово бегут все те же чиновники. вот они почему-то э, в Северной Корее, да, в друзья, в дружественных каких-то режимах, там Афганистана, Ирана, себе недвижимость не покупают и не строят. Они все больше счет бегут в Европу и в Америку. И абсолютно понятно, почему бегут. Только бы нам не показывали вот эту самую какую-то отдельную культуру, да, что-то мы к ней не очень тяготеем, да, сколько у нас не крутят этих индийских фильмов, ну, там улыбнуться можно, но люди как-то все больше Голливуд глядят все равно, да, сколько бы нам там не показывали, не рассказывали музыку, то у нас всю западную слушают, фильмы там глядят, и как бы передачи, взгляд на мир, технологии тоже все как-то вот оттуда все больше смотрят, а вовсе не от каких-то там вот этих всех там сирийских экзотических союзников. Вот, как там культурно не были обогащенные, что-то к нам это не очень липнет все. А тем более, когда к нам будут завозить кого? Ну, давай честно скажем, людей из отсталых, недоразвитых стран. Ну, правильно ведь? Там, где более-менее с уровнем жизни, то в Россию не поедет? В Россию вообще переезд, это много делов. Там как с этими футболистами, да? которые едут в Россию, трансфер в три раза увеличивается, нежели чем они там по Европе катаются. Потому что много издержек. И понятно, что к нам будут ехать из беднейших стран, где вечная вот эта гражданская война, э исламизм там взорвать и отрезать и так далее. Вот даже там вот эти люди, которые будут там даже не нужны, они будут к нам ехать. Вот и предлагают нам забрать все то, что вот правильно Быстрыкин выразился, когда он с коллегами, вот он говорил, с Узбекистана общался со своими, они ему сказали, вы-то их зачем берете, они даже нам здесь не нужны. И вот эти вот остатки они хотят собрать. И для чего собрать? Не чтобы там сезонно поля засеять, да, потом их отвезти отвести назад. Нет, чтобы демографию поправить, оказывается, в России. То есть кем они хотят поправлять демографию, какие, какой они видят будущее России. Ну, видимо, русские им здесь не нужны абсолютно. Это будет некий какой-то интернациональный сброд, поехавший со всего мира, таких, знаешь, сгоев, вот, беженцев, которые будут патриоты своей родины, прежде всего, будут там свои традиции сюда принесут, свой уклад, свой там религиозный, это будет исламизация массовая. Сленських території, а потом нам начнут теж втирати, що оказывается, и они с нами теж во Вторую мірову і всі тоже теж всі сірійці і так далі. Очень братський нам народ. Ну дивіться, от е одразу два ключових меседжі: так ніхто з західних лідерів не поїхав на оцю от самокоронацію російського диктатора. Це плюс другий меседж, що все таки були е представництва на рівні надзвичайних і повноважних послів. І ще є третій момент, про який би хотілося з вами поговорити. А що насправді це буде означати для російсько-української війни? Тобто, Путін ну сам себе призначив на посаду диктатора. Тобто, загалом ніхто не має якихось спеціальних ілюзій а, щодо так би мовити його повноважень, легітимності і так далі. Але для нього основне це утримування влади будь-якою ціною. Відповідно, ресурси для утримування влади в нього також є. Але… Ще момент, як це відіб'ється на російсько-українській війні. Бачите, це той самий випадок, коли, на жаль, шашечки і їхати різні речі. Насправді немає принципового значення для визнання легітимності. Путіна чи приїздять до нього на зустрічі західні лідери, чи обмежуються послами, чи взагалі нікого не відправляють. Це формальна зовнішня сторона справи. Реальна сторона справи це підтримання чи скасування міждержавних стосунків, визнання чи не визнання Путіна президентом. І наскільки ми знаємо, поки що лише Європейський парламент проголосував за резолюцію, якою відмовився визнавати Путіна легітимним президентом Російської Федерації. Так само і Україна. Наскільки я розумію, відмовляється визнавати Путіна легітимним президентом Росії. Натомість Сполучені Штати Америки, як це стало відомо, здається, вчора, будуть продовжувати визнавати Путіна президентом. І відсутність американського посла чи американського президента на інаугурації на це ніяк не впливають. Тому що це не той випадок, коли можна зробити красивий жест. І тим обмежитися. Бо якщо Сполучені Штати перестануть визнавати Путіна президентом, то постануть інші питання про міждержавні угоди, про можливість розірвання дипломатичних стосунків і все тому подібне. І на сьогоднішній день, на жаль, треба розуміти, що Сполучені Штати не готові йти цим шляхом. Відповідно, з суто формальної точки зору. Визнання чи не визнання його президентом на заході на перебіг російсько-української війни не вплине жодним чином. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.